Всем привет, с вами Пара Спиц и я Тоня Февралева. Сегодня покажу вам, как вязать вот такую вот отличную кайму новогоднюю. Она подойдет в качестве манжета, например, это будет рукав, а дальше, допустим, какая-то платочная вязка, например. Либо это может быть шапочка, то есть начало шапки, дальше зеленым цветом продолжить. Вариантов очень много, можно продолжать вязать, можно пришить эту кайму к какому-то изделию. Смотрится классно, по-зимнему, по-новогоднему, будет очень здорово смотреться. Как вязать? Для того, чтобы связать, нам понадобится два клубочка, оливковый зеленый цвет и беленький. Вязать можно из любых ниток, но желательно, чтобы они были одинаковой толщины, потому что рисунок будет смотреться так более аккуратно. Для такой каймы нам понадобится количество петель кратное 11. Я набираю 11 петель. И плюс 2 петли кромочные. Перед тем, как начать вязать елочку, рисунок, я провяжу 2 ряда лицевыми. Это будут 2 ряда, которые у нас не повторятся. Первая петля кромочная, остальные петли лицевыми. Последняя петля кромочная. Второй ряд по той же схеме. Первая петля кромочная, дальше все петли лицевые и последняя петля кромочная. Дальше вяжем белой ниточкой уже по схеме. Добавляем белую ниточку и вяжем 2 ряда лицевых. Первая петля кромочная, дальше все петли лицевые. Последняя петля кромочная. Второй ряд. Все петли изнаночные. Кромочная петля, все петли изнаночные белые. Последняя кромочная. Третий ряд. Вяжем кромочная петля первая, далее 4 петли белые лицевые. 1 петля зеленая. Когда берете нить, то вот это вот полотно, которое уже провязано, часть полотна, растягивайте, потому что если стянете, хорошо затянете вот эту зеленую ниточку, то будет тянуть весь рисунок, поэтому хорошо растяните свободненько и 1 петелечка зеленая. Дальше 6 белых. Лицевые ряды мы вяжем лицевыми всегда, изнаночные изнаночными. Последняя петля кромочная. 4-й ряд. Кромочная петля. 6 петель белых. Одна петля зеленая. 4 петли белые. Последняя кромочная. 5-й ряд. Кромочная петля. 4 петли белые. 1 петля зеленая. 6 петель белых. Последняя кромочная. 6-й ряд. Кромочная петля. 2 петли белые, 9 петель зеленых. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Последняя кромочная белая. 7-й ряд. Кромочная петля. Дальше 4 белые ниточки, петельки, 1 зеленая. Шесть белых петель. Последняя кромочная. Тоже белым провязана. Все кромочные у нас беленькие провязаны.
8 ряд. Кромочная петля, 3 петли белые. Далее 7 петель зеленых. Одна петля белая и кромочная петля. 9 ряд. 4 петли белые после кромочной, 1 петля зеленая, 6 петель белых. Последняя кромочная. 10 ряд. Кромочная петля, 4 петли белые. Далее 5 петель зеленых. 1, 2, 3, 4, 5. 2 петли белые. Последняя кромочная. 11 ряд. Кромочная петля, 4 петли белые, 1 петля зеленая, 6 белых. Двенадцатый ряд. Кромочная петля, 5 петель белых, 3 петли зеленых, 3 петли белых, последняя кромочная. 13 ряд. Кромочная петля, 4 петли белые, 1 петля зеленая, 6 петель белых. Последняя кромочная. 14 ряд. Кромочная петля, 6 петель белых, 1 петля зеленая, 4 петли белые, последняя кромочная. 15 и 16 ряд вяжем все белые петли. Рисунок сам у нас закончился. Теперь, чтобы завершить кайму, нам нужно провязать 2 ряда лицевых зеленых. Для симметрии у нас снизу зелененький цвет и сверху мы зеленым закончим. Я провязываю 2 ряда лицевых. И следующим рядом я закрываю все петли, провязывая лицевыми по 2 вместе. Вот такая вот у нас получилась елочка. Все везде
расправили, подправили и разгладили. Получится вот такая вот красивая кайма. Смотрится она нарядно. Надеюсь, это видео было для вас полезным. Надеюсь, вы что-то свяжете новогоднее. С вами была Тоня Февралева. Я желаю вам всего хорошего. С наступающими вас праздниками. Всем пока!